в русской литературе двумя яркими именами. 6 октября родился Иван Алексеевич Бунин. 9 октября Марина Ивановна Цветаева. Уже стало традицией ежегодно проводить в Ельце Бунинский фестиваль «Антоновские яблоки». И вот уже 9 лет в России и за рубежом зажигают цветаевские костры. В этом году в первый раз такой костер зажгли в Ельце любители поэзии Цветаевой. Давайте же и мы сегодня зажжем виртуальный костер в память одного из самых утонченных поэтов XX века Марины Цветаевой. Она никогда не признавала слово поэтесса по отношению к себе. Она называла себя поэт Марина Цветаева. Ее незаурядная личность и трагическая судьба ярким метеором прорезала небосвод русской поэзии. Сгоревшая жутко и странно, российского неба звезда, писала о ней Юлия Друнева. Давайте же сегодня, в один из дней Цветаевской осени, прикоснемся к ее поэзии, этому удивительному явлению русской литературы. Уж сколько их упало в эту бездну, разверстую вдали. Настанет день, когда и я исчезну с поверхности земли. Застынет все, что пело и боролось, сияло и рвалось. И зелень глаз моих, и нежный голос, и золото волос. И будет жизнь с ее насущным хлебом, с забывчивостью дня. И будет все, как будто бы под небом и не было меня, изменчивой, как дети в каждой мине, и так недолго злой, любивший час, когда дрова в камине становятся золой. Виолончель и кавалькады в чаще, и колокол в селе. Меня, такой живой и настоящий, на ласковой земле. К вам всем, что мне, ни в чем не знавшей меры, чужие и свои, я обращаюсь с требованием веры и с просьбой о любви. И день, и ночь, и письменно, и устно, за правду «да» и «нет», за то, что мне так часто слишком грустно, и только 20 лет, за то, что мне прямая неизбежность, прощение обид, за всю мою безудержную нежность и слишком гордый вид, за быстроту стремительных событий, за правду, за игру. Послушайте, и еще меня любите за то, что я умру. В первых сборниках стихов, выпущенных через десятилетие после гибели Марины Цветаевой, в аннотациях принято было писать: в сборник вошли лучшие стихи Марины Цветаевой. Сегодня трудно повторить эту легкомысленную фразу. Плохих стихов она не писала никогда. Моим стихам, написанным так рано, что и не знала я, что я поэт, сорвавшимся, как брызги из фонтана, как искры из ракет, ворвавшимся, как маленькие черти, в святилище, где сон и фимиам, моим стихам о юности, о смерти, нечитанным стихам, разбросанным в пыли по магазинам,
где их никто не брал и не берет. Моим стихам, как и драгоценным винам, настанет свой черед. Немного есть на земле поэтов, которых узнают только по одному имени. Говорят Марина, и все становится предельно ясно. Она сама любила все предельное и даже запредельное. Ее биография – это ее творчество, но все же события, даты, имена, версты, мили и так. Красной кистью рябина зажглась, падали листья, я родилась. Спорили сотни колоколов, день был субботний, Иоанн Богослов. Мне и до ныне хочется грызть, жарко рябине, горькую кисть. Пылающая горькая рябина и стала символом судьбы Марины Цветаевой, тоже горькой, пылающей творчеством и постоянно грозившей зимой забвения. Марина Ивановна Цветаева родилась 26 сентября в 1892 году в Москве. Отец – сын священника, европейский филолог, доктор Болонского университета, директор Румянцевского музея, основатель, вдохновитель и единоличный собиратель первого в России музея изящных искусств. Мать в поисках княжеской крови, ученица Рубинштейна, редкостно одаренная в музыке. Умерла рано. Сама Цветаева всегда остро чувствовала кровную связь со своими корнями, находила в своей личности отпечатки судьбы своих предков. Продолговатый и твердый овал черного платья раструбный. Юная бабушка, кто целовал ваши надменные губы? Руки, которые в залах дворца вальсы Шопена играли. По сторонам ледяного лица локоны в виде спирали. Темный, прямой и взыскательный взгляд. Взгляд к обороне готовый. Юные женщины так не глядят. Юная бабушка, кто вы? Сколько возможностей вы унесли, и невозможностей сколько. В ненасытимую прорву земли 20-летняя полька. День был невинен, и ветер был свеж, темные звезды погасли. Бабушка, в этот жестокий мятеж сердце мое не от вас ли? Имя Марина морская. Есть в имени что-то притягательное, по своей энергетике напоминающее то ли набегающую волну прибоя, то ли пружину, готовую вот-вот рожаться. Цветаева была небольшого роста, со строгой стройной особой. Золотисто-каштановые волосы, бледное лицо, глаза зеленые, цвет винограда. Она обладала высоким и звонким голосом, любила слушать, но еще больше рассказывать и читать стихи. Кто создан из камня, кто создан из глины, а я серебрюсь и сверкаю. Мне дело измена,
Мне имя Марина. Я — бренная пена морская. То создан из глины, то создан из плоти, тем гроб и надгробные плиты. Купели морской крещена и в полете своем непременно разбита. Сквозь каждое сердце, сквозь каждые сети пробьется мое своеволье меня. Видишь кудри беспутные эти, земною не сделаешь солью. Дробясь о гранитные ваши колена, я с каждой волной воскресаю. Да здравствует пена, веселая пена, высокая пена морская. В один из московских осенних дней 1910 года из Трехпрудного переулка вышла невысокая круглолицая гимназистка, пересекла Тверской бульвар и направилась в Леонтьевский переулок, где помещалась типография Мамонтова. В руках у нее была внушительная стопка стихов, в душе дерзость и нерешительность. В этот знаменательный день Марина Ивановна Цветаева постучалась в двери русской литературы. Легкомыслие, милый грех, милый странник и враг мой милый. Ты в глаза мои вбрызнул смех, ты мазурку мне вбрызнул в жилы, научил не дарить кольца, с кем бы жизнь меня не венчала, начинать наугад с конца и заканчивать все до начала. Быть как стебель и быть как сталь. В мире, где мы так мало можем, шоколадом лечить печаль и смеяться в лицо прохожим. Когда Цветаева отдала в печать свою первую книгу «Вечерний альбом», ей только исполнилось 18 лет. Любовь заполняла эту книгу, дышит ею. Любовь к маме, любимой сестре. В жизни такой, прекрасной и безоблачной, подругам по гимназии. Любовь по Цветаевой – синоним жизни, не любви. Жалкое существование без смысла и цели. Лето 1911 года Цветаева провела в Крыму, в Коктебеле, в доме у поэта Максимилиана Волошина. Среди гостей был и Сергей Яковлевич Ефрон. Они встретились 5 мая 1911 года. Сидели на берегу моря, перебирали камни. Заглянув в его глаза, Марина загадала: если он найдет и подарит ей сердолик, выйдет за него замуж. Обвенчались Марина Цветаева и Сергей Ефрон 27 января 1912 года. Ефрон подарил любимой кольцо, на внутренней стороне которого была выбита дата свадьбы и имя Марина. Небесный, как я хотел, чтобы каждый цвел в веках со мной под пальцами моими, и как потом, склонивши лоб на стол, крест-накрест перечеркивала имя, но ты в руках продажного писца зажатая, ты что мне сердце жалишь, непроданная мной внутри кольца, ты уцелеешь на скрижалях, писала я на аспидной доске и на листочках вееров поблеклых, и на морском, и на речном песке, коньяками по льду и кольцом на стекла. Я с вызовом ношу его кольцо. Да, в вечности жена, не на бумаге,
Чрезмерно узкое его лицо подобно шпаге, безмолвный рот его углами вниз, мучительно великолепны брови. В его лице трагически сплелись две древних крови. Он тонут первой тонкостью ветвей. Его глаза прекрасно бесполезны, под крыльями раскинутых бровей две бездны. В его лице я рыцарству верна, всем вам, кто жил и умирал без страху. Такие в роковые времена слагают станцы и идут на плаху. Ее избранник казался воплощением всего высокого, романтического, героического. Долгие годы многие стихи Цветаевой связаны с ним. В сентябре 1912 года у Цветаевой родилась дочь Ариадна. В январе 1912 года выходит в свет второй сборник стихов Марины Цветаевой «Волшебный фонарь». Этот период был самым счастливым в ее жизни. Тогда они были молоды, счастливы и бесконечно влюблены. Вы столь забывчивы, сколь незабвенны. Ах, вы похожи на улыбку вашу. Сказать еще, золотого утра краше, сказать еще один во всей вселенной, самой любви молодой военнопленной, рукой Челини ваяная чаша. Друг, разрешите мне на лад старинный сказать любовь, нежнейшую на свете. Я вас люблю. В камине воет ветер, облокотясь, уставясь в жар каминный. Я вас люблю, моя любовь невинна. Я говорю, как маленькие дети. Друг, все пройдет, виски в ладонях сжаты, жизнь разожмет. Молодой военнопленный, любовь отпустит вас, но вдохновенный всем пророкочет голос мой крылатый о том, что были на земле когда-то вы, столь забывчивы, сколь незабвенны. Есть поэты, принадлежащие к одному городу. Как Блок и Ахматова принадлежали Петербургу, так и Марина Цветаева в ранний период своего творчества полностью принадлежала Москве. Москва былинная, Москва старинная, Москва носительница национального духа. Москва начала XX века живо и образно встает в стихотворной строке Марины Цветаевой. Москва, какой огромный, странноприимный дом, всяк на Руси бездомный, мы все к тебе придем. Клеймо позорит плечи, за голенищем нож, издалека далече ты все же позовешь. На каторжные клейма, на всякую болезнь, младенец Пантелеймон у нас целитель есть. А вот за тою дверцей, куда народ валит, там иверское сердце червонное горит. И льется аллилуйя на смуглые поля. Я в грудь тебя целую, московская земля. Московский герб, герой пронзает гада, дракон в крови, герой в луче, так надо. Во имя Бога и души живой, сойди с ворот, Господний часовой. Верни нам вольность воин, им в живот. Страж роковой Москвы, сойди с ворот и докажи народу и дракону, что спят мужи, сражаются иконы. Над синевою подмосковных рощ накрапывает колокольный дождь. Бредут слепцы Калужской дорогой, Калужской, песенной, привычной, и она смывает и смывает имена смиренных странников во тьме поющих Бога. И думаю, когда-нибудь и я, устав от вас, враги, от вас, друзья, и от уступчивости речи русской, надену крест серебряный и в путь, по старой, по дороге, по Калужской. Как поэт и как личность, Марина развивалась стремительно. В ее стихах ощущается стремление к сжатой, краткой и выразительной манере, где все ясно, точно и стремительно в ритме, но вместе с тем глубоко лирично. Мне нравится, что вы больны не мной. Мне нравится, что я больна не вами, что никогда тяжелый шар земной не уплывет
под нашими ногами. Мне нравится, что можно быть смешной, распущенной, и не играть словами, и не краснеть удушливой волной, слегка соприкоснувшись рукавами. Спасибо вам и сердцем, и рукой за то, что вы меня, не зная сами, так любите. За мой ночной покой, за редкой встречи закатными часами, за наше негулянье под луной, за солнце не у нас над головами, за то, что вы больны, увы, не мной, за то, что я, увы, больна не вами. Весны 1917 года для Цветаевой наступил трудный период. Беззаботные времена отступали все дальше в прошлое. Из истории не выскочишь. Эти слова, сказанные ею позднее, сбывались с роковой неизбежностью. В апреле 1917 года Цветаева родила вторую дочь. Она собиралась назвать ее в честь Ахматовой Анны, но потом передумала, ведь судьбы не повторяются, и назвала Ирину. В самый разгар октябрьских событий Марина Цветаева и ее муж, прапорщик запасного пехотного полка Сергей Ефрон, уезжают в Крым. Когда через некоторое время Цветаева вернулась за детьми в Москву, обратного пути в Крым уже не было. С этого момента началась ее долгая разлука с мужем, белым офицером, продлившаяся более 5 лет. Писала я на аспидной доске, и на листочках вееров поблекших, и на речном, и на морском песке, коньками по льду и кольцом по стеклам, и на стволах, которым сотни зим, и, наконец, что всем было известно, что ты любим, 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 расписывалась радугой небесной, как я хотела, чтобы каждый цвел в руках моих, под пальцами моими, и как потом, склонивши лоб на стол, крест-накрест перечеркивала имя, но ты в руке продажного кольца зажатая, ты, что мне сердце жалишь, не проданное мной, внутри кольца, ты уцелеешь на скрижалях. Пролитую слезу из будущего принесу, ставлю ее в колечко. Будешь гулять одна, надевай его на безымянный, конечно, а у других мужья перстеньки, рыжья, серьги из перламутра, а у меня слеза, жидкая бирюза, просыхает под утро. Носи перстенек пока виден издалека, потом другой подберется, а надоест носить, будет что уронить ночью на дно колодца, а у других мужья перстеньки, рыжья, серьги из перламутра, а у меня слеза, жидкая бирюза, просыхает под утро.
будешь гулять одна, надевай ее на безымянный, конечно. Молодость Цветаевой совпала с революцией, то есть с Октябрьским переворотом. Но революция с Мариной Ивановной не совпала. Цветаева восприняла ее как крушение всего доброго и светлого и воцарение зла. Символом этого времени стал образ разрушенного Божьего храма и поругание святынь. Распродавайте на вес часовни, монастыри с молотка на слом. Рвитесь на лошади в Божий дом, перепивайтесь кровавым пойлом. Стойла в соборы, соборы в стойла. Цветаева остается одна в Москве с двумя детьми и безо всяких средств к существованию. В стихах же страшный быт преображается в высокую поэзию. Чердачный дворец мой, дворцовый чердак, зайдите, гора рукописных бумаг. Так, руку держите направо, здесь лужа от крыши дырявой. А если уж слишком поэта доймет московский чумной 19-й год? Что ж, мы проживем без хлеба, недолго вид с крыши на небо. Прожить без хлеба оказалось невозможно, и голодной осенью страшного 19-го года Марина Цветаева отдала своих девочек в подмосковный приют, где полагалось казенное удовольствие. Тяжело заболевшую Аню пришлось забрать, а в феврале 20-го года в приюте погибла Ирина от истощения и тоски. Для Цветаевой это было время хождения по мукам. Две руки, легко опущенные на младенческую голову. Были по одной на каждую, две головки мне дарованы, но обеими, зажатыми и яростными, как могла, старшую у тьмы выхватывая, младшую не уберегла. Две руки ласкать, разглаживать, нежные головки пышные. Две руки, но вот одна из них за ночь оказалась лишней. Светлая, на шейке тоненькой, одуванчик на стебле, а мной еще совсем не понято, что дитя мое в земле. В период 1917-1920 года Мариной Цветаевой был создан цикл стихотворений под названием «Лебединый стан». Литературный памятник Белой гвардии, которая защищала прежде всего духовные ценности от тех, кто пускал монастыри на слом, превратил соборы в стойла. События гражданской войны для Цветаевой не политика, а борьба добра со злом. Белая гвардия, путь твой высок, черному дулу грудь и висок. Божье да белое твое дело, белое тело твое в песок. Не лебедей это в небе стая, белогвардейская рать святая белым видением тает. Тает старого мира последний стон, молодость, доблесть да белый дом. Дом – цитадель белого движения. Образ белогвардейца – образ белого лебедя, спасителя Отечества. Белогвардейские штыки – это черные гвозди в ребра Антихриста. Белогвардейцы, Гордиев узел доблести русской, белогвардейцы, белые грузди песенки русской, белогвардейцы, белые звезды с неба не выскрести, белогвардейцы, черные гвозди в ребра Антихриста. Эти стихи советская власть не простит Марину Цветаеву никогда.
Почти все стихи лебединого стана пронизаны предчувствием поражения. Но отчетливо звучит в стихах мысль о том, что мудрое время рассудит правых и виноватых. Кто уцелел, умрет, кто мертв, воспрянет. И вот потомки, вспомнив старину, где были вы? Вопрос как громом грянет. Ответ как громом грянет. На Дону. Что делали? Да принимали муки. Потом устали и легли на сон. И в словаре задумчивые внуки за словом «долг» напишут слово «дом». И опять оказалась права Цветаева. Не дети, а внуки вспомнили о подвиге Белой гвардии. Лебединый стан кончается грустно-торжественной нотой. С Новым годом, молодая Русь! За морем, за синим. За морем, то есть за границей, оказался Сергей Фрон. Узнав, что муж жив, Цветаева, не колеблясь, решает ехать к нему. Я словно бабочка к огню, стремилась так неодолимо в любовь, волшебную страну, где назовут меня любимой, где бесподобен день любовь, где не страшилась я б ненастья. Прекрасная страна, любовь, страна, любовь, ведь только в ней бывает счастье. Пришли иные времена, тебя то нет, то лжешь, не морщась. Я поняла, любовь — страна, где каждый человек притворщик. Моя беда не вина, что я наивности образчик. Любовь — обманная страна, обманная страна, и каждый житель в ней обманщик. Зачем я плачу пред тобой и улыбаюсь так не кстати? Неверная страна, любовь, там каждый человек предатель, но снова прорастет трава сквозь все преграды и напасти. Любовь — весенняя страна, весенняя страна, ведь только в ней бывает счастье, бывает счастье. После России. Так Марина назвала свою книгу стихов, изданную в эмиграции. Так она воспринимала и свою вынужденную разлуку с родиной. Ехала к мужу, с которым не виделась 5 лет, и которому путь в Россию был заказан белогвардеем. Сначала Чехия, затем Франция. 17 долгих лет. 1 февраля 1925 года у Цветаевой родился давно желанный сын Георгий. В семье его будут называть муж. О, всеми ветрами колеблемый лотос, Георгия робость, Георгия кротость, не тот высочайший с усмешкой гордый, кратчайший Георгий, тишайший Георгий, трепещущий своре простивший олень, которому пробил Георгиев день. Пасхальный тропарь, последний алтын, ты больше, чем царь мой, и больше, чем сын мой.
Были и вечера с чтением стихов, и редкие праздники, и новые лица. Я здесь никому не нужна. Есть смартфон. Но какой это холод, какая условность, какая нечеловечность. Все же выталкивает Россию, в которую я ехать не могу. Здесь я не нужна. Там я не могу. Тоска по родине, давно разоблаченная морока. Мне совершенно все равно, где совершенно одиноко быть, по каким камням домой брести с кошелкою базарной в дом. И не знающий, что мой, как госпиталь или казарма. Всяк дом мне чужд, всяк храм мне пуст, и все равно, и все едино. Но если по дороге куст встает, особенно едино. Уж сколько их упало в эту бездну разверстую вдали. Настанет день, когда и я исчезну с поверхности земли. Застынет все, что пело и боролось, сияло и рвалось. И зелень глаз моих, и нежный голос, и золото волос. И будет жизнь с ее насущным хлебом, забывчивостью дня, и будет все, как будто бы под небом. И не было меня изменчивой, как дети в каждой мине. И так недолго злой, любивший час, когда дрова в камине становятся золой. Виолончель и кавалькады в чаще, и колокол в селе меня такой живой и настоящий. На ласковой земле к вам всем, что мне ни в чем не знавшие меры, чужие и свои. Я обращаюсь с требованием веры и с просьбой о любви. То, что мне прямая неизбежность, прощение обид за всю мою безудержную нежность и слишком гордый вид за быстроту стремительных событий, за правду, за игру. Послушайте, еще меня любите за то, что я умру. К вам всем, что мне ни в чем не знавшей меры, чужие и свои.
прощаюсь с требованием веры и с просьбой о любви. Рябину рубили зорькую, рябина судьбина горькая, рябина с седыми спусками, рябина судьбина русская. В этом стихотворении всего 12 слов, но они смогли образно выразить судьбу России в первой половине 20 века. В 1937 году муж и дочь Цветаевой Ариадна уехали в Москву. Вслед за ними в июне 1939 года приехала и Марина с сыном Георгием. Ее семья, наконец, воссоединилась. Все вместе жили в подмосковном поселке Болшево. Но это последнее счастье длилось недолго. В августе арестовали дочь, в октябре мужа. В тюрьме их подвергли страшным пыткам. Сергей был расстрелян, а Ариадна Эфрон 16 лет провела в сталинских лагерях. Тема смерти, всегда часто звучавшая в стихах Цветаевой, приобретает в этот период оттенок роковой неотвратимости. Знаю, умру на заре, на которой из двух, вместе с которой из двух не решить по заказу. О, если бы можно, чтоб дважды мой факел потух, чтоб на вечерней заре и на утренней сразу. Легким шагом прошла по земле небо дочь, с полным передником роз, ни ростка не наруша. Знаю, умру на заре, ястребиную ночь Бог не пошлет по мою лебединую душу. Нежной рукою, сжимая спасительный крест, в темное небо рванусь за последним приветом, прорезь зари и последней улыбки прорез. Я и в предсмертной икоте останусь поэтом. Еще 2 года будет длиться хождение по мукам Марины Цветаевой. Ее расплата. За что? Непохожесть, нетерпимость, неумение приспосабливаться к чему бы то ни было, за право быть собой, тоска полнейшего одиночества и заброшенности, трагическое ощущение собственной ненужности в полной мере выразились в последнем стихотворении Марины Цветаевой. Все повторяю первый стих, и все переправляю слово. И я стол накрыл на 6. Ты одного забыл, 7-го. Не весело вам в 6, на лицах дождевые струи. Как мог ты за таким столом 7-го позабыть? 7-ю. Не весело твоим гостям, бездействует графин хрустальный. Печально им, печален сам, непозванное всех печальней. Не весело и не светло. Ах, не едите и не пьете. Как мог ты позабыть число? Как мог ты ошибиться в счете? Как мог, как смел ты не понять, что 6, 2 брата, 3 ты сам с женой, отец и мать, есть 7, раз я на свете. Ты стол накрыл на 6, но 6 мир не вымер, чем пугалом среди живых быть призраком хочу, с твоими, своими, робкая как вор, ни души не задевая, за непоставленный прибор сажусь незваная, 7, раз, опрокинула стакан. И все, что жаждало пролиться, вся соль из глаз, вся кровь из ран, со скатерти на половице. И гроба нет, разлуки нет. Стол расколдован, дом разбужен, как смерть на свадебный обед. Я
жизнь, пришедшая на ужин. Никто, ни брат, ни сын, ни муж, ни друг. И все же укоряю, ты, стол накрывший на 6 душ, меня не посадивший с краю. Через 2 месяца после начала войны Цветаева с сыном эвакуировались в Елабугу, маленький городок в Татарии. Сохранилось заявление, написанное 26 августа 1941 года. Прошу принять меня в качестве судомойки, открывающейся столовую Фонда. Цветаева. Город Елабуга станет последним земным пристанищем неукротимой души поэта. Хватит ли у вас сил долюбить меня до конца? Ведь я не для жизни. У меня все пожар. Не могу жить. Попала в тупик. А меня, простите, не вынесла. В одиночестве, в состоянии депрессии, Марина Цветаева покончила с собой 31 августа 1941 года. Она ушла из жизни, когда в ней погасли остатки последней энергии. Жизнь задувала этот огонь со всех сторон. Через 3 года на фронте погиб ее сын Георгий. Вещие вьюги кружили вдоль жил, плечи сутулые гнулись от крыл, в певчую прорезь запекшийся пыл лебедем душу свою упустил. Падай же, тяжкая медь, крылья изведали право лететь. Губы, кричавшие слово «ответь», знают, что этого нет умереть. очаровательный и умный, прелестный быть. Нежнее всех, кто есть и были, не знать вины, о возмущении, что в могиле мы все равны.
Браслет из бирюзы старинный на стебельке, на этой узкой, этой длинной моей руке. Забыть, как пламенно в лазури, как дни тихи, все шалости свои, все бури и все стихи. Мои опущенные веки, не для цветка, моя земля, прости навеки, на все века. И также будут таять луны и таять снег, когда промчится этот юный прелестный век. Огромное наследие Марины Цветаевой. Это стихи, 17 поэм, размышления, воспоминания, лирические эссе, философские этюды, стихотворные драмы. Марина Цветаева – поэт предельной правды чувств. Она со всей своей непросто сложившейся судьбой, со всей яркостью и неповторимостью самобытного дарования по праву вошла в русскую поэзию. Марина Цветаева удивительно современна, как современен Пушкин, как современна в любые времена высокая поэзия, вечное поэтическое слово, несущее в них гармонию и красоту. Продолжают ее жизнь стихи, проза, продолжает жить в нашем сознании замечательное явление духа, поэзия Цветаевой. Моем ночь, из дома сонного иду прочь, и люди думают, жена, дочь, а я запомнила одну ночь. Есть черный тополь и в окне свет, звон на башне и в руке цвет. И шаг вот этот никому вслед, и тень вот эта, а меня нет. Июльский ветер мне метет путь, и где-то музыка в окне чуть. Ах, нынче ветру до зари дуть сквозь стенки тонкие груди в грудь. Есть черный тополь и в окне свет, и звон на башне и в руке цвет. И шаг вот этот никому вслед, и тень вот эта, а меня нет. Огни, как нити золотых бус, ночного листика во рту вкус. Освободите от дневных уз. Друзья, поймите, что я вам снюсь. Есть черный тополь и в окне свет, и звон на башне и в руке цвет. И шаг вот этот никому вслед, и тень вот эта, а меня нет. Июльский ветер июльский ветер
Творческая группа сердечно вас благодарит за внимание, и все мы вас ждем еще неоднократно у нас в профессиональном училище номер 30 нашей литературной гостиной.